Я Валя, подай, я не снимаю. Валик, ты снимаешь? Да. Дай спичку. Дай клубок. Если что, я сразу тушу этой. Один минут. Блядь, тушил. Ты туши, Валик. Блядь. Все. Дай спичку. Стой. Где оно горит, Мэй? Ой, горит. Ой. А что вот это называется? Ну, вы видите, мы подтушили. И смотрите, мы еще начали здесь. Но я наркоманца. Вадик больше не наркоман. Вы видите, мы опять делаем. Мы Мы нормальные здесь. Да, мы нормально. Мы просто этого парня жгли. Видишь лицо? Вадика Да. чуть не спалили, что он наркоман. Какой-то наркоман нам это сказал. Вместе со своей девушкой наркоманой. Да. Блять. Я приготовлю камень. Для своего. У меня твоя тушилка. У меня для... Давай немножко потушим один из них. Давай, Катя. Давай этот. У меня маленькое. Давай, Катя. Нет, Вадик, у меня маленькое все равно. Такое маленькое. Остается одна. Ну, Катя, вот, видишь маленькую, ты затушил. Все, Не надо! И Только дайте спички. тихо. Все.